крайнее творение, ну или последнее на данный момент, творение М. Найт Шьямалана «Стук в дверь». Ну, можно было, конечно, перевести «Стук в хижину», но, наверное, «Стук в дверь» тоже ничего так. В хижине живут два гея, у которых, ну, как бы это ни было странно, удочеренная дочь, китаянка. В хижину вдруг постучали, и 4 персонажей говорят им, что вот, делайте выбор, кого из вас необходимо принести в жертву, иначе начнется апокалипсис. Конечно же, никто не верит, но, тем не менее, по телевизору, главному источнику правды, показывают, как происходят катастрофы всемирного масштаба, там падают самолеты и прочая ерунда. И при этом, что параллельно с этим, они, эти 4 персонажей, сами приносят себя в жертву. Непонятна мотивация, ну, как и многое бывает, что в фильмах Шьямалана, ну, вот такой вопрос. Можешь ли ты пойти на самопожертвование ради спасения мира? Как оказалось, нет. Финал, в общем-то, предсказуемый, поскольку в паре этих геев явно видно, кто ведомый, кто ведущий. И в чем коренная необходимость того, что это была именно семья геев, мне не ясно. Мне кажется, что если бы это была более традиционная семья, то драматизма было бы гораздо больше. А так, ну, по сути, 2 мужика решают, стоит ли друг друга убить. Небольшая интрига, скажем так. Ну, они же все-таки разумные люди, они же не будут убивать дочку свою. Поэтому вообще непонятно, зачем вот надо было снимать этот фильм. Ну да, хорошо быть режиссером, можно всякую херню снимать. Зачем Дэвида Батиста туда позвали, тоже непонятно. Ну да, он как бы в последнее время котируется больше как актер, нежели как рестлер. В общем, очень много вопросов, оставшихся без ответов. Ну, в основном, что, а зачем надо было снимать этот фильм. Никоим образом не рекомендую вам смотреть эту ерунду. Есть масса других хороших фильмов.